Здравствуйте, мои дорогие гости канала и мои подписчицы. Сегодня предлагаю вашему вниманию расклад на мужчину на пороге. Кто идет, кто стучит в вашу дверь, кто на пороге, зачем, почему, надолго ли. 3 варианта. В описании под видео ссылочка на второй, третий вариант. Переходите. Также на мой второй канал. Там тоже иногда выкладываю видео на личную жизнь, на 4 королев или же на один вариант. Попробуйте, посмотрите, может у вас тоже срезонирует. Я благодарю вас за то, что вы со мной, за то, что вы ставите лайки, комментируете. Знаю, что комментарии иногда закрыты, это YouTube. Не знаю, почему он закрывает. Ну, кто прорвался, кто смог, спасибо вам огромное. Я вам за это очень сильно благодарна. Итак, приступаем. Давайте смотреть, какой мужчина на пороге, зачем, почему. И какими будут эти отношения. Здесь иногда показывает мужчин, который просто появится в вашей жизни. Новый сотрудник, новый работник, новый сосед. И не факт, что это будут какие-то любовного плана отношения, да, но тем не менее. Какой мужчина на пороге, зачем, почему, с какой целью и какую информацию он вам несет, какая его задача в вашей жизни, скажем так, да? Давайте посмотрим. Нет еще ощущения того, что нужно закончить рисовать, поэтому перемотайте немножко, кто торопится, либо кому скучно ждать. Так, ну здесь на пороге король мечей. Король мечей, да, это может быть бывший. Часто такая есть сигнификация короля мечей как бывшего. Но также это мужчина, работающий с металлом, повар, с ножами работающий, со скальпелем работающий. Видите, военный здесь непосредственно. Мужчина, который сейчас куда-то переехал, возможно, переехал в поисках заработка, потому что, смотрите, колесница – это поездка, это путешествие. Также колесничий часто это руководитель, либо же это, кстати, транспорт. Может, он водитель, может быть, он таксист, может быть, у него транспортная компания, да. А вот рыцарь Пентакли – это карта медленного развития, но стабильного развития. Это карта вестника денег, это карта, видите, поездки за деньгами, поэтому здесь может быть как командировочный. Но. Здесь дам две информации. Карта Луна может говорить о том, что Луна и Король Кубков в связке могут говорить о том, что мужчина выпивающий. Действительно, иногда бывает сознание измененного сознания, да, в состоянии измененного сознания, потому что выпивает. Либо могу дать еще такую трактовку. Это мужчина, действительно бывший, который вас любит, и он не может вас отпустить. Карта Луна – это постоянно вы у него в голове. Да? Поэтому здесь дам две трактовки. А рыцарь Пентакли, о чем я говорила, это может быть поездка за деньгами, поэтому может быть мужчина, который уехал на заработки, может быть он у вас не местный, либо он из другого города, из другой страны, да, либо же мужчина, который недавно вернулся из какой-то поездки, где он ездил за деньгами. Ну что ж, раз карты начали выпадать, значит это что-то важное. Давайте спросим, где вы с ним познакомитесь или встретитесь, если это бывший. Ну, могу сказать, что на тот момент карты говорят о том, что вы будете очень сильно нервничать, либо же переживать, да, королева кубков, если вы водного знака, это ваш сигнификатор, если вы не водного знака, то, скорее всего, эмоции будут через край, вы будете эмоционировать, потому что вам нужно будет переподписывать, либо подписывать, либо какие-то договоренности, забыла это слово, ну, в любом случае, смотрите, здесь что-то нужно будет сделать, связанное с юстицией, справедливостью, правосудием, официальными договорами, судами, подписанием юридических документов, по поводу взращивания финансов, по поводу работы, по поводу... Это может быть, кстати, и точно так же заключение каких-то договорных условий с банком, потому что вы здесь поливаете деньги, потому что тройка пентаклей имеет значение как работы, стажировки,
взращивание финансов, да, работы над финансами, так и депозиты, допустим, да, кредиты, депозиты. То есть вы будете что-то переподписывать, связанное с деньгами, и очень будете эмоционировать, потому что у вас будут какие-то препятствия, что-то будет не складываться в этот день, что-то нужно будет преодолеть. Ну, это может быть вы буквально будете опаздывать на встречу, это буквально у вас будет одновременно нужно будет и на работу, и с работы побежать где-то в банк, допустим, о чем-то договориться, либо куда-то переподписать какие-то договора, либо же, может быть, будут какие-то препятствия, которые вам придется преодолевать в этот день, и очень может быть, что это заставит вас очень сильно переживать. Королева кубков, либо вы и есть водного знака, либо ваши эмоции, да, то есть вы будете, ну тут она держит сердце, здесь, скорее всего, вы будете вкладывать все же какие-то эмоции в это событие, и в этот момент вы с ним познакомитесь. Его впечатление о вас или мысли? Женщина, которая очень много думает о доме, о недвижимости, и тут разбитое сердце, да, то есть у вас какие-то неприятности, связанные с домом, с домашними, с близкими, с недвижимостью как таковой. Возможно, у вас, ну не знаю, проблемы с арендодателем, возможно, у вас проблемы непосредственно с домом. Может быть, вы как раз и будете переподписывать какие-то документы, связанные с домом, потому что здесь тройка мечей, разочарование, разбитое сердце, кто-то вам загнал мечи в спину, связанные с домом, с недвижимостью, с родными, близкими. Это, кстати, не обязательно дом, это может быть какая-то недвижимость, связанная, допустим, с вашим бизнесом, да? Какие-то складские помещения, офисные помещения и так далее. Но вы очень много об этом думаете. Может быть, у вас проблемы, допустим, с домашними, да? Родители где-то далеко, у них проблемы с домом, вы очень много об этом переживаете. Здесь почему-то он оценивает вас именно так. А ваша личная характеристика, вас он какой видит? Башня. У вас что-то рухнуло. Вот поэтому у вас тут и разбитое сердце, и разочарование, и много мыслей. Да, башня. Рухнула ваша жизнь прежняя, рухнула, может быть, какая-то стабильность. Да, вообще карта башни – это неожиданные изменения, которые, ну, скажем так, крушение надежд. Крушение надежд, да, возможно, у вас действительно рухнули какие-то надежды. Ну, хорошо, а вас лично, как женщина, он как оценит? Время. Женщина, которая чего-то ждет. Либо женщину, которую он ждал. Что-то как-то очень похоже на то, что вы будете настолько поглощены какими-то проблемами, что он вас даже не будет оценивать с точки зрения женственности, да, легкости. Вы будете в этот день погружены в какие-то проблемы и будете фонить только этим. А вы его каким увидите? Давайте посмотрим. Да тоже как-то, знаете, особо не вижу, чтобы вы... Так вообще как будто ваше знакомство будет скорее не любовного... Ну, это не будет первоначальный флирт, когда вы сразу увидите, о, я ему нравлюсь, он мне нравится, и давайте глазками стрелять, да? Как будто это будет общение... Ну, общение по поводу проблем, которые вы решаете. Потому что вы тоже видите, что он ушел куда-то, он ушел учиться, он ушел получать какие-то навыки, знания. Возможно, потому что у него были какие-то проблемы. Смотрите, здесь пятерка мечей, атакуют мечи. А мечи – это ментал, это мысли. Возможно, необходимость пойти обучаться чему-то. Возможно, необходимость из-за нападков, допустим, в какой-либо сфере ему пришлось пойти чего-то изучать. Новую отрасль, новые знания получать, новые навыки, новую профессию, да, что-то новое, потому что Верховная Жрица – это карта обучения. Он ушел в Верховную Жрицу, в обучение, потому что, ну, как бы обстоятельства вынудили. И очень глубокомыслящий человек, либо человек, который что-то там внутри явно какие-то проблемы тоже есть, потому что вот эта карта головоломки в голове, да, о том, что он гоняет какую-то, у него есть нерешенная проблема. Есть нерешенная проблема, которая никак не может выйти из этого лабиринта. Он в голове что-то там гоняет и не может найти выход. Поэтому здесь, судя по всему, вы либо поделитесь друг с другом проблемами, либо окажется, что у вас одна проблема или похожие проблемы вдвоем, и вы их будете обсуждать, да, а как ты решил эту проблему, а как ты решила, допустим, эту проблему, а как мне тут поступить, а не знаешь ли. Вот очень похоже на то, что будете где-то сидеть в коридорах власти, решать какие-то проблемы, и вот с этим мужчиной явно произойдет какой-то разговор. Хорошо.
Хорошо, давайте посмотрим. Все-таки мне кажется, что это просто знакомство с новым мужчиной, и никакой любовного подтекста здесь нет. Будет ли любовный подтекст? Давайте спросим, что он будет вам предлагать. Вы знаете, такое общение, у него закончились отношения со своей женщиной. Вот смотрите, королева мечей, это ему пара, и десятка мечей. С королевой мечей у меня закончилось, поэтому он будет вам предлагать девятку кубков. Но девятка кубков – это приятное путешествие. Это путешествие ради удовольствия. Либо давай вместе куда-то отправимся. Как бы есть, ну тут смотрите, здесь очень может быть, что это поездка на море, поездка куда-то в лучшие места. Тут как будто есть какие-то шансы, знаете, вот у меня есть путевка, либо у меня сейчас отпуск, у меня есть возможность, хочешь, поехали вместе, либо я там сейчас отправляюсь туда-то, туда-то. Это может быть буквально поездка на пляж, потому что девятка кубков, собрать все свои кубки, отправиться, видеть еще и какой-то водоем. Круиз, поездка на море, поездка на речку, на пляж тоже может быть. Либо же поездка в удовольствие. То есть и какие-то, вот у меня не так много шансов осталось, но поэтому как бы, да, давай поедем на солнышко. Карта солнца. То есть тут не будет никаких внутренних, даже не то, что внутренних, здесь не будет ничего скрытого. Все будет открыто, все будет понятно. Он так скажет, да, у меня была королева мечей, с ней все закончилось. И сейчас у меня есть возможность какая-то, у него какие-то шансы, немного шансов есть на приятное путешествие, на приятную поездку, на солнышко. Либо же он просто вам, не скрывая ничего, так выложит, как есть у него в жизни. Да, я недавно расстался. Да, могу предложить тебе. Кстати, по девятке кубков и карте солнца это часто... Я ничего не скрываю, вот я хотел бы приятно провести с тобой время. И как бы, ну, ничего не обещаю, ничего не пытаюсь скрыть, ничего... Ну, в любом случае он будет искренний с вами, да, однозначно. Он будет искренний, потому что здесь он также будет говорить о том, что у него действительно есть некая женщина, была некая женщина, с которой он расстался. Ну, давайте посмотрим, а что будет, если вы дадите согласие. То есть все же зависит от того, понравится. Давайте посмотрим, понравится ли он вам. Ваше расположение к нему, каким оно будет. Ну, нет, к сожалению, да, карта пустая. Вы решите, что это бесполезно. А вы, смотрите... Вы явно по статусу, по возрасту, по статусу выше. Вы победитель, триумфатор, вы более активная. Вы, то есть стать его женой для вас, вот смотрите, да, королева пентаклей, стать его стабильной женщиной для вас пустое предложение. Вы триумфатор, победитель, королева жезлов, вы более активная, действенная. Может быть, мужчина флегматичный, вы более яркая. Может быть, вы больше добились, потому что триумфатор, победитель, королева жезлов. Может, у вас, я не знаю, бизнес, может быть, у вас вы руководитель, вы лидер, да, вы, а он явно вот как-то проигрывает, что ли. Ну, потому что он не вашего уровня. Он не, ну, не ваш. Вы по жизни триумфатор-победитель по сравнению с ним. Он вроде и пажом не выпал. Но, тем не менее, явно мужчина, который... А почему? Ну, кстати, вы почему-то будете думать, что, скорее всего, он очень скоро помирится снова назад с женой, поэтому не захотите как бы влазить, да, будет ощущение, что... Ну, может быть, знаете, мужчина недавно расстался, очень много будет разговоров о бывшей, а это говорит о том, что, ну, не готов он еще к другим каким-либо отношениям, и зачем оно вам надо, вы будете понимать, что где-то подсознательно вы будете считывать, либо он вам проболтается, ляпнет о том, что если вдруг она позовет назад, он поедет с удовольствием, вернется к жене. То есть вы поймете, что ну, нет смысла вообще начинать с ним отношения, потому что не отпустил, не простил. Мысли о том, что внезапно может воссоединиться с семьей. Да? То есть вы будете очень много думать по этому поводу, либо... Опять же, девятка мечей говорит о том, что основываясь на своем опыте, на своих знаниях, может быть, вы действительно глубокомыслящий человек, либо уже проходили такой опыт, когда человек в отношениях с вами постоянно ныл и вспоминал бывший, и как только появилась возможность, бежал туда. Тоже может быть. То здесь явно вот будет такие мысли, что внезапно все равно вернется в семью, это произойдет в любой момент, либо же если его позовут, потому что восьмерка жезлов это карта атакующих его сообщений, если
жена начнет его звать назад, он тут же вернется назад. Вот вы решите просто не вляпываться, да, а вдруг я влюблюсь, а вдруг я потрачу свое время, зачем ты мне нужен, тут же явно тут как бы нет перспектив. Ну, еще и плюс к тому же, судя по всему, вы более успешная в социальном плане, и он вам в этом плане не понравится. Но все же давайте спросим, да, я такая настырная, настойчивая, если вы дадите ему шанс, куда могут привести эти отношения? Может, вы ошибаетесь? Ну, начнется все классно, замечательно, действительно, десятка кубков, счастье, кульминация. Здесь, кстати, действительно можно очень сильно влюбиться, потому что будет, знаете, это еще очень похоже на то, что мужчина-абьюзер, который начинает очень красиво ухаживать. Десятка кубков, он подарит вам много эмоций, он окружит вас заботой, вниманием, счастьем, а потом неожиданно это все превратится в десятку жезлов, в тяжесть. И все-таки рыцарь мечей — это карта ревности, но в данной колоде это еще и карта того, что мы потом замолчим и расстанемся. То есть, да, тут может быть такое, что будут качели. Может, десятка жезлов, десятка кубков — это счастье, тяжесть, да, и потом молчание. Либо же от того, что он ревнивый, то есть он будет вас сначала, там, допустим, как абьюзеры делают, да, погружает в то, что ты самая лучшая, ты звезда, я тебя обожаю, ты самая-самая-самая-самая, а потом вдруг неожиданно вспышка ревности, вспышка гнева какая-то, да, и вот эти вот качели будут. Тут достаточно тяжелый человек. Я же говорю, качели вам обеспечены. Вот кто это любит, качели вам обеспечены, например, десятка кубков, десятка жезлов. Кульминация счастья, кульминация тяжести. Кульминация счастья, кульминация тяжести. Либо от того, что он, допустим, молчаливый, может быть, он может замыкаться в себе, может быть, он может не разговаривать, не знаю, неделями, либо же он ревнивый, либо же, ну опять же, наконец идет рыцарь мечей, это карта молчания. Глотнул шпагу и замолчал, да, то есть тут, ну, может быть, расставание в связи с тем, что не захотите разговаривать, а может быть, из-за ревности. Ну, вот такой мужчина на пороге. Попробуйте все же, если действительно он, ну, вы же знаете, да, если идет как по маслу, идет с первого раза, все сложилось, все классно идет, ну, значит, вам этот человек нужен для опыта, для получения каких-то навыков, знаний, для получения какого-то действительно опыта. После него вы в любом случае будете более сильной личностью. А я вам желаю счастья, здоровья, процветания, благополучия, а также взаимной любви. Давайте посмотрим, что ждет двоечек. Итак, вариант номер 2, двоечки. Давайте посмотрим, какой мужчина идет в вашу жизнь, какой мужчина на пороге. Что-то тут вам идет информация, ключ. Вы получите вскоре ключ. Ух ты! Судьба подарит вам какой-то шанс. Смотрите, высоко. Смотрите, ключевой важный вопрос решится при помощи судьбы. Исполнится какое-то ваше заветное желание. Может быть, это не связано с сегодняшним раскладом, просто карты говорят о том, что вскоре судьба. Это, конечно, что-то мелкое. Это какой-то подарок, скидка, премия, что-то такое, маленький подарок судьбы, но ключевой важный, а либо же связанный с ключами. Может быть, движимость, недвижимость. Может быть, ключевой важный вопрос решите, который не могли давно решить. Сама судьба вам поможет, возможность возобновить что-то, воскресить что-то, карта воскрешения, также карта получения желаемых ресурсов и источников, а получение желаемого тоже может быть. Ну, раз карты уже остановились, начали выпадать, давайте смотреть. Итак, какой мужчина идет в вашу жизнь? Ух ты! Вам напишет мужчина. Сексуальный, привлекательный мачо. Но вы держите его за спиной. Это мужчина, которого вы, судя по всему, знаете. Вы его уже прошли, скажем так, да? Уже этот этап жизни вы прошли. Здесь явно какой-то бывший. Либо вы мужчина, о котором вы думаете, потому что вы держите его за спиной. А значит, это либо прошлое, либо уже поздно, да, если это мужчина, который был в вашей жизни, может быть, он, знаете, еще может быть, вы работали вместе,
и он ушел из вашей жизни, а теперь он вам неожиданно напишет с предложением, допустим, личных отношений тоже может быть. То есть в любом случае вы оставили его за спиной. Мужчина, о котором вы думаете, может быть такое, но все равно он в прошлом. Он уже у вас за спиной. Письмо, звонок, сообщение, смс. Мужчина мачо, мужчина неважный по судьбе, мужчина может быть для интимных отношений, мужчина сексуально привлекательный, мужчина яркий, но мужчина не тот, который повлияет на вашу судьбу. Скажем так, транзитный какой-то мужчина. Либо мужчина для ярких отношений. С чем придет? Ух ты! Ну, с чем придет? У него закончились отношения с какой-то дамой. Он с ней поссорился. Это была кармическая тяжелая связь. Или же это были просто карта розги, говорит либо о ярком интиме, и он, возможно, был в каких-то интимных отношениях, которые были важными, судьбоносными и закончились, да? Либо же он расстался со своей дамой, они все же идут парой, поэтому тут дам, да, ссора, конфликт, расставание, либо яркий интим. Но здесь карта завершения, карта важного судьбоносного какого-то этапа в их отношениях, и как бы он придет к вам, потому что он с кем-то расстался. А что будет? Давайте посмотрим, во-первых, что он о вас думает. Стабильная, надежная женщина, на которую можно положиться, преданный и верный друг. Это явно какой-то мужчина, который считает вас другом. Но карта крысы, с которой вы поссорились с ним. Крысы, да, то есть карта крысы, ссоры, конфликты, расставания. Здесь также может быть еще что, если вы работали когда-либо вместе, вот почему вы его держите за спиной, вы, возможно, работали когда-то либо вместе, то, что у вас вы прекрасный работник, да, верный, служите хорошо работе, но у вас какие-то неприятности, связанные с работой. Вы потеряли ту работу, вас выгнали, потому что крысы подъели ваши ресурсы, вас выгнали с той работы. Да, вы были верны этой работе, вы прекрасный работник, прекрасный сотрудник, вы действительно, вот служба, дружба, будка, да, вот я привязанная, вы прекрасный исполнитель, друг прекрасный, но, к сожалению, карта крысы, вы потеряли что-то, вы потеряли эту работу, вас выгнали оттуда, может быть, вам нанесли какой-то урон, ущерб в этой работе. Вот так вот он о вас думает. Зачем придет, я не могу понять. Пролить свет. А вы знаете, он придет к вам, он вам сообщит какую-то информацию о другом мужчине. Такое впечатление, как будто он хочет пролить свет и узнать, отрезали ли вы вот того мужчину, который вам по судьбе. Это может быть сотрудник, если у вас есть какие-то... Я понимаю, что не у всех проиграется. Но, допустим, у вас был мужчина по судьбе, с которым у вас были какие-то отношения. А это его друг, с которым вы работали. Либо же может быть такое, что... В любом случае, он хочет узнать, пролить свет, отрезали ли вы этого мужчину. Может, он просто в поиске этого мужчины, и он объявится к вам, чтобы узнать, где он, как он, что он. Да? Отрезали ли вы? Действительно ли вы разорвали отношения? Действительно ли вы уже расстались? Кстати, это может быть, он просто хочет узнать, а вы замужем или нет. Потому что вот пролить свет, отрезали ли вы своего мужчину. Может быть такое, если вы были в партнерских отношениях, и он знает о том, что на тот момент, когда вы с ним общались, работали вместе, вы были в партнерских отношениях, он просто хочет пролить свет, узнать, отрезали ли вы этого мужчины. Вы еще в паре или нет, скажем так, могу дать еще такую трактовку. Какие у него планы, перспективы на вас, да? С какой целью он к вам идет, какие цели, истинные намерения? Пообщаться. О новых направлениях, в любви. Ну, ничего себе. Но тут он хочет узнать, а не хотите ли вы новых направлений в любви, а не закрыли ли вы какие-то отношения с мужчиной и не готовы ли вы на новые отношения. То есть одиноки ли вы. Он хочет пообщаться и узнать, какие у вас планы на любовь. Он хочет узнать, какие у вас планы на цели, планы. Вообще, что вы хотите, что вы ищете в любви. Тут действительно мужчина заинтересован. А что ты хочешь предложить?
Ух ты, перемена к лучшему. Он готов быть вашим покровителем. Он сделает вам предложение, но тут смотрите, по карте медведь он готов вам помогать, он готов вас поддерживать, да, покровитель. Покровитель это мужчина, который, ну, допустим, даже готов может и сожительствовать, но не в брачных отношениях, в плане официального брака. Он готов сожительствовать, он готов, допустим, оплачивать счета, он готов вам помогать, он готов с вами жить, он готов вкладываться в ваши отношения, готов брать покровительство над вами, да. Но как бы карта аисты в любовной сфере это его импульс на то, чтобы строить с вами отношения, на то, чтобы видеть гнездо, на то, чтобы создать пару. Но как бы, да, ну, тут не будет речь идти о замужестве, о браке, о официальном, я имею в виду, как сожительство, да. Поэтому здесь об этом. Здесь об этом. Ну, давайте посмотрим. Если узнали его. А если не узнали, все равно давайте посмотрим. Если дадите шанс этому мужчине, будут ли эти отношения перспективными. А вы знаете, здесь какая-то рутина повторится. Не знаю, каким образом это связано с этим мужчиной. Дом, как прежде, все как по-старому. Вы либо с ним были, либо он повторит вам какой-то сценарий, может быть, как было уже когда-то, может, не с ним, может, с ним. Дом. То есть, да, здесь могут быть домашние, семейные сожительства, да. Но звезда, как будто повторение сценария, как будто снова, как прежде. То есть, если вы уже были с ним в каких-то партнерских отношениях, либо это повторит ваши последние отношения, либо если вы с ним были в отношениях, то здесь все будет то же самое. Что вам это принесет? Но здесь скорее что принесет? В разговоре с ним, в болтовне с ним вы увидите что-то, чего вы не знали новое, чего вы не знали, что-то новое откроет, какую-то тайну откроет, какие-то, кстати, новую главу вашей жизни тоже может быть, общение. Может быть, вы просто решите поболтать, не ожидая, что он вам что-то предложит, что-то, да, просто друг знакомый позвонил, узнать, как там дела. И в общении с ним вы узнаете что-то новое, что-то неизведанное до вас. Или же это будет действительно возможность открыть новую главу вашей жизни. Опять же, карта Лилии спросила, стоит ли вступать с ним в отношения. Карта Лилии. Это будут комфортные отношения для вас обоих. Такими же, какими они были прежде, если они были. Либо же карта Лилии это прекрасная интеллектуальная, сексуальная совместимость, а также карта комфорта. Карта, когда даже если вам не очень хорошо в этих отношениях, то вы не хотите из них выходить. Это зона комфорта. Даже если немножко неудобно, даже если немножко не так, но все равно вы не хотите из них выходить. Вы попадете в эти отношения и на длительный срок достаточно. По карте Лилии это достаточно длительный срок, потому что будет какая-то зона комфорта для вас обоих. И вас будет устраивать, и его будет устраивать. Поэтому здесь, да, брачных отношений, скажем так, официальных нет. Здесь есть совместное проживание, достаточно на длительный срок. Но опять же, выбор за вами, захотите вступать и захотите нет. Не забывайте, что это общий расклад, но да, они могут быть длительными, потому что они будут для вас комфортными. А я желаю вам счастья, здоровья, процветания, благополучия, конечно же, взаимной любви. Давайте посмотрим, что ждет троечек. Итак, вариант номер 3, троечки. Давайте посмотрим, какой же мужчина идет в вашу жизнь, какой мужчина на вашем пороге, с кем вас ждет встреча, взаимодействие, свидание, знакомство, может бывший, может новый, может быть, будем посмотреть. Вы уже соскучились за любовью, либо за кем-то скучаете. Король кубков, сбежавший от вас, либо мужчина, ну смотрите, король кубков, сбежавшая невеста, и четверка кубков, галантный кавалер. Король кубков, мужчина водного знака, рыба, рак, скорпион.
Либо вы от него сбежали, либо он от вас сбежал. Он придет снова поцеловать вам ручку. Здесь явно какой-то мужчина, с которым вы знакомы. Который когда-то проявлял к вам знаки внимания, может быть, флиртовал, может быть, это было знакомство, может быть, это были даже отношения. Вы сбежали от него, либо он сбежал. Это может быть отъезд, это может быть, не знаю, увольнение с работы. Это какой-то, то есть мужчина, с которым вы знакомы, с которым вы... Судьба развела, расстались, да, сбежавшая невеста может говорить о том, что вы уехали, переехали, он уволился с работы, допустим, либо куда-то переехал сосед какой-то, не знаю, сотрудник, работник, это могли бы быть и отношения. Король кубков, если вы знаете, что там, и не факт, что это последний мужчина, который у вас был, да, но тут явно вот сбежавшая невеста и снова вернется к вам поцеловать ручку. Снова, ну, вы, кстати, будете рады, кстати, будете так достаточно приветливы к его знакам внимания. Давайте все же спросим. Король кубков, а с чем он к вам придет? Может, просто поболтать? Сейчас ретроградная Венера входит в огненные знаки, поэтому может быть такое. Итак, с чем придет? Ой, по дураку просто так. Просто позвонить. Ну, кстати, он считает, что вы как-то классно болтали, что ли, да, по дураку. Ой, ну, кстати, дурак это может быть просто импульс. Вот захотелось позвонить. Почему, непонятно, да? Карта дурака пустое. Карта дурака, ну, просто так. Ну, ни о чем. Но тут карта звонка, письма, сообщения. Позвать куда-нибудь на свидание, пообщаться просто. А вот эта вот шестерка мечей говорит о том, что то ли с вами было прикольно общаться, да, вот вы не сон, вы классно общались, либо вы работали вместе, либо он считает, что вы гармоничная пара, что у вас прекрасное взаимодействие, взаимопонимание. Вот что-то вот тут такое есть. Вот просто так. Ну, просто так не бывает, значит, что-то где-то. А что ты хочешь, с какой целью? Встретиться. Встретиться давно не виделись с королевой Пентаклей. Но здесь королева Пентаклей либо вы, если вы земного знака, да, либо же вы, ну, он вас расценивает как королеву Пентаклей. Это женщина, допустим, стабильная, надежная, мать прекрасная, хозяйка отличная, а может быть денежная женщина, да, либо же вот, ну, что-то, не знаю, хозяечка. Ну, может, вы и есть телец, дева, козерог, да, вот Кстати, может быть такое еще. Тут карта встречи, расставаний. Расстался со своей женщиной, пока в подвисшем состоянии. Тоже может быть. Ну, вот просто поболтать, пока он одинок. А вдруг, глядишь, где-то что-то и прострелит. Позовете на чашечку чая, а то и, глядишь, чего горячительного. Тоже может быть, потому что здесь как встреча, так и расставание с королевой Пентакли. А это может быть жена. И он пока в подвисшем состоянии. А здесь может быть жена уехала в командировку на курорт, расстались, да, но пока он, кстати, в жертвенном положении, подвешенном состоянии, он пока не знает, что будет дальше, поэтому просто поболтать. Что будет предлагать? Что будет, да, с какой целью? Истинное намерение. Ну, с чем-то помочь, поболтать. Ну, тут, кстати, вот как-то готов бегать за вами, чтобы вам чем-то помочь. Но здесь рыцарь мечей какая-то категоричность, ссора, конфликтность. Может быть, он просто сейчас немножко не в настроении, и поэтому хочет насолить своей даме, если она у него таковая была. Не понимаю, рыцарь мечей это о чем? Да, он сердится на свою даму, поэтому может быть такое, что хочет ей буквально, знаете, вот на ревностях решил, а не приударить ли мне за кем-то тоже. Вот тут может быть, потому что здесь вот карта, что выбрали не его, тут сердится, ревнует. И очень может быть, что действительно произошло охлаждение с его дамой, поэтому он решил, как бы, ну, раз она там себе кого-то завела, либо он ревнует ее, что она ушла от него, либо выбрала другого. И я, пожалуй, найду себе женщину, за которой буду бегать и как бы добиваться. Но здесь все же какая-то помощь вам. Он считает, что вам нужна помощь. Может, вы из тех женщин, которые, да, не могут без мужчин. Женщины, которые
нуждается в помощи, в поддержке. Вот он вас расценивает таковой. Вот я как бы вот буду за ней бегать, буду ей помогать, с чем-то нужно вам помочь, с чем-то вас нужно перенести, да, на своих плечах. Тут может быть, кстати, карта работы еще тоже может быть. Поэтому, может, вы сотрудничали вместе, когда-то работали вместе, здесь тоже может быть об этом. Давайте подумаем, что он думает о вас. Хочет, жаждет. Но понимает, что, скорее всего, либо был уже отказ, либо получит отказ. Да? Он собирается предложить вам туз жезлов, но, скорее всего, понимает, что будет отказ, либо понимает, что вы уже когда-либо отказали. Что думает? Хочу добиться, хочу делать шаги в сторону того, чтобы, да, то есть я собираюсь добиваться интима с ней. Но, скорее всего, он понимает, что будет отвергнут. Но, тем не менее, сделать с собой ничего не может, он вас хочет, и это его двигатель, скажем так, двигатель, да, это его двигатель, его жезл ним движет, и он хочет вас добиться. Хотя понимает, что, скорее всего, если преподнесет это все открыто, не столь деликатно, как нужно, то будет послан в сад. А какие чувства и эмоции вы у него вызываете? Ну, могу сказать, что, во-первых, он считает, что с вами прикольно проводить время, а с вами классно пообщаться, походить по выставкам, не знаю, кинотеатры, кино. То есть, да, вы достаточно гармоничная личность с ним именно, что у вас общие интересы. Это может быть, конечно, кто-то в оперы ходит, а кто-то слушает одну и ту же музыку, тот же рок, да, я не могу на всех сказать одинаково. Но смысл в том, что у вас есть что-то общее, интеллектуальное, интересы, что-то, где вы нашли общий язык, и вам действительно вместе прикольно проводить время. Классно, интересно, нравится. Что-то, что вот я готов с ней выходить в общество, потому что мы одинаковые, нам интересно одно и то же. Кто-то ходит по выставкам, кто-то ходит, не знаю, по одним и тем же кафешкам, допустим, да, и любитель проводить время в компаниях с друзьями. Он за вами наблюдал, считает, что вы последнее время либо никуда не выходите, да, то есть отшельник, либо учитесь, либо никуда не выходите, либо болели, либо же просто интроверт, вам, ну, как бы вообще не до гулек сейчас, не до выхода в общество, а он считает, что вы с ним, если пойдете в общество, вас нужно выгулять, вас нужно повести, у вас действительно есть общие интересы, общая компания, что-то у вас такое есть, да, что вас связывает, поэтому вот он считает, ну, в чувствах к вам, что вы интроверт, что вы закрыты. Он за вами длительное время наблюдал, он считает, что вы подходите друг к другу. Давайте посмотрим, как будет добиваться. Будет ли добиваться. Ну, сделать предложение встречи, свидания. Потом расставание. И ситуация прояснится. Почему расставание? Ну, почему расставание? Дам две трактовки. Либо это будет тайная встреча, паш мечей, потому что у него есть другая женщина, как бы, да, и он не совсем готов афишировать. Либо же тут какое-то недоверие, ревность. Встреча, уход и карта солнца. То есть здесь может быть такое. Вот будьте осторожны, кто готов прыгнуть сразу в постель, что после первой же победы, после первого же интима он слиняет. Слиняет, потому что он не хочет афишировать, потому что тут не надо, потому что есть возможность, скажем так, да, что другая женщина об этом узнает. Вот здесь может быть, потому что встреча и сразу расставание. Причем, смотрите, женщина спит в постели, мужчина от нее тихо уходит, по-английски не прощаясь. Поэтому может быть такое, что будет встреча, и если вы тут же прыгнете в постель, то потом станет все понятно, что он от вас уйдет буквально на утро. И причем по пажу мечей, судя по всему, даже еще и может потом не брать телефон. То есть такой серый кардинал вдруг растворился в тумане. Будьте осторожны. Если же... Ну, в любом случае, эта встреча внесет ясность. Карта Солнца станет все ясно, понятно, что либо он хочет тайные отношения, да, потому что у него есть какая-то любимая женщина, либо же он вам не доверяет, либо же он вас ревнует, либо же, да, здесь, может быть, вы ему будете не доверять. Если вы королева кубков, то здесь тогда ваше недоверие ему и расставание после первой же встречи, потому что все станет ясно, понятно. Поэтому, если будет заливать в уши
И петь дифирамбы не верьте, лучше сразу не делать каких-либо поспешных выводов, а произвести несколько встреч, потому что я думаю, что уже на первой встрече будет ясно и понятно, что на самом деле ним движет, его истинные планы, намерения, поэтому здесь, скорее всего, ну, стоит открыть ушки и глазки нараспашку, чтобы понять, стоит ли, так и хотела сказать, в это вляпаться, да? Поэтому здесь об этом. Давайте спросим, если все же вы решите попробовать построить с ним отношения, возможны ли они? Да не решите. Вы не решите. Нет, вы не решите, смотрите сразу, женщина отталкивает, девочка отталкивает мальчика, который и хочет ее поцеловать. Королева мечей, ваша холодная ипостась, до свидания, я не хочу, ты мне не нужен. И карта мага. Ну, карта мага скорее о том, что он будет пытаться перед вами прям фокусы устраивать, о том, чтобы достать из шляпы меч, да, то есть я такой себе манипулятор, а я действительно там буду, он будет стараться, он будет привлечь ваше внимание, но вам он 300 лет не нужен. Поэтому думаю, что вы либо рассмотрите в нем, либо он вам уже не интересен, либо его поведение по карте Солнца, да, прольет свет на его истинное намерение, и будет он послан в сад. Но выбор-то за вами, поэтому не забывайте, что это общий расклад, и вы вправе, конечно же, к нему не прислушиваться. Да, кстати, он и не может проиграться на все 100%, это одна из вероятностей, да, поэтому выбор, конечно же, за вами, и принимать решение только вам. А я желаю вам счастья, здоровья, процветания, благополучия, и, конечно же, желаю взаимной любви. До новых видео, пока-пока!